В эфире информационный выпуск Амши Кшара. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Сегодня простились с депутатом Народного собрания, ветераном Отечественной войны народа Абхазии Вахтангом Голанзе. Какова ситуация с детской заболеваемостью в республике? В сезон простуд медики призывают соблюдать меры предосторожности. В абхазском и русском драматических театрах в праздничные дни пройдут детские новогодние представления. Исполняющий обязанности президента Абхазии Бадра Гунба поручил создать на базе Министерства внутренних дел структурное подразделение по борьбе с деятельностью по добыче криптовалюты, а также разработать для принятия в установленном порядке нормативные правовые акты, регламентирующие деятельность такого структурного подразделения. Создание структурного подразделения осуществить в пределах численности работников аппарата МВД. В селе Ктола Чемчирского района простились с депутатом Народного собрания, ветераном Отечественной войны народа Абхазии, успешным предпринимателем Вахтангом Голанзе. Проводить его в последний путь пришли исполняющие обязанности президента Абхазии Бадра Гунба, исполняющий обязанности премьер-министра Валерий Бганова, спикер парламента Лаша Ашуба, члены правительства, депутаты, друзья и представители общественности. Вахтанг Голанзе прошел боевой путь в составе группы «Дельфин». Был дважды ранен и за личное мужество и отвагу, проявленные при защите Родины, награжден медалью за отвагу. В трудные послевоенные годы он занялся предпринимательской деятельностью и организовал многопрофильный бизнес. Всегда был отзывчив к обращению любого человека и старался помочь каждому. Абхазия потеряла настоящего патриота, человека, преданного своему делу и семье. Указом исполняющего обязанности президента Абхазии Бадры Гунба Вахтанг Голанзе посмертно удостоен ордена Ахцапша 3-й степени. Днем 24 декабря неизвестные обстреляли дом Адгура Харазия в Сухуми по улице Джонуа, 36. По предварительной информации, злоумышленники на автомобиле марки «Мазда» на ходу произвели не менее 25 выстрелов, предположительно из автомата Калашникова, в направлении дома. На месте происшествия изъято 21 гильза калибра 5,45 мм. В ходе осмотра зафиксировано 25 пулевых пробоин в воротах дома. Также установлены повреждения на фасаде, входной двери и окнах. На момент происшествия в доме находились женщины и дети. Одна пуля прошла касательно головы невестки Адгура Харазия. Другая попала в детскую комнату, где находился новорожденный ребенок. По счастливой случайности никто не пострадал. На месте работает оперативно-следственная группа УВД по городу Сухум. Напомним, что 19 декабря депутат Адгур Харазия устроил стрельбу во время заседания комитета, в ходе которой был убит депутат Вахтанг Голанзе, а депутат Канг Варче был ранен. Сам стрелявший объявлен в розыск. На 89-м году ушел из жизни народный артист Абхазии, бывший директор и худрук Ткварчалского государственного театра комедии имени Пачалия, актер и режиссер, кавалер ордена Ахцапша 2-й степени Шалва Гицпа. Распоряжением исполняющего обязанности премьер-министра создана Государственная комиссия по организации похорон. Комиссию возглавляет исполняющий обязанности министра культуры Динара Смыр. Продолжаем выпуск. Пришло время сезонных простудных заболеваний, гриппа и ОРВИ. Какова ситуация с детской заболеваемостью в республике, узнавала Алика Трапш. На дворе зима, а это значит, пришло время гриппа и ОРВИ. Специалисты по инфекционным заболеваниям и эпидемиологи говорят, что при более низких температурах и влажности вирусы, вызывающие грипп и ОРВИ, живут дольше. Также риск заражения и заболеваний увеличивается из-за того, что холодная погода заставляет людей дольше находиться в закрытых помещениях. Больше всего простудам подвержены дети. В Сухумской детской поликлинике на учете 12 тысяч детей. Также медучреждение принимает и детей из других районов, которые к ним обращаются. По словам главного врача поликлиники Ады Абухуба, эпидемиологическая ситуация стабильная. Наблюдается небольшой подъем заболеваемости среди детей гриппом и ОРВИ. Что касается обстановки, то она совершенно спокойная. Идет сезонный легкий, очень небольшой подъем заболеваемости, обычный, такой же, как и каждый год в осенне-зимний период
года. А в сутки где-то у нас около 20 детей в среднем больных идут в кабинет больного ребенка. Это кабинет номер 15. Стоит отметить, что вход для больных и здоровых детей в поликлинику разделен, чтобы они не контактировали. Чаще всего у пациентов выявляют такие болезни, как ОРЗ, риносинусит, фарингит, ангина. Участились случаи заболевания детей стрептококковой инфекцией. На месте же есть возможность сделать экспресс-тест. В момент наших съемок больших очередей в поликлинике не было. Медучреждение укомплектовано узкими специалистами, которые ежедневно принимают пациентов за исключением детского ортопеда. У нас невропатолога два окулиста, 2 лор-врача. Единственное, что детский кардиолог у нас есть, 11 участковых педиатров, у нас же участковая служба работает, то есть мы взяли все лучшее из советской системы здравоохранения, то есть мы осуществляем патронажи новорожденных, поступает сведения с родильного дома, то из новорожденных городских выписывается домой, и мы их посещаем на дому. Возвращаясь к вопросу сезонных простудных заболеваний, специалисты в один голос говорят о необходимости соблюдения мер профилактики, одним из которых является вакцинация. Мы призываем родителей совершенно спокойно быть в отношении вакцин. Они все сертифицированы, они хорошего качества, они без побочных проявлений. Поэтому приходите, особенно те детки, которые часть населения у нас наблюдается, часть детского населения наблюдается у частных педиатров, в частных клиниках, точнее. Вот. И их мы совершенно спокойно примем и провакцинируем, потому что лицензия на вакцинацию есть только у детской поликлиники. В сезон простуд медики вновь и вновь призывают граждан соблюдать меры предосторожности, чтобы обезопасить себя и своих близких от вирусных заболеваний и опасных инфекций. Альга Трапш, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. 2 новогодние премьеры ждут маленьких зрителей страны в абхазском и русском драматических театрах в предпраздничные и праздничные дни. Чем порадуют зрителей в национальных театрах в долгие новогодние каникулы, узнавала Гугуца Вардания. В преддверии Нового года в абхазском и русском драматических театрах суета. Артисты спешат обрадовать маленьких зрителей и создать для них атмосферу волшебства и праздника. «Мирия» – так называется новогодний детский спектакль в абхазском драматическом театре, который поставят по пьесе абхазского сценариста Занды Какалия. Сюжет познакомит маленького зрителя с персонажами из абхазской мифологии, которые по сценарию будут спасать Деда Мороза. Художник по костюмам Салима Хашба, сценограф Виталий Казба. В этом году для постановки этого спектакля мы пригласили всеми известного кинорежиссера Тимура Киквискири. Тимура все знают по его работам. И в этот раз в нашем спектакле он приложил все усилия для того, чтобы порадовать зрителей, для того, чтобы спектакль получился у нас очень таким красивым, ярким. И я хочу ему сказать спасибо за его труд. С ним очень комфортно. И хочу сказать спасибо всем, кто задействован в спектакле. Это и актеры, и технический персонал, и все работники. Как вы знаете, в столь непростое время, да, было очень сложно, но все-таки все проявили терпение. И с завтрашнего дня у нас начнутся эти показы спектакля, и мы готовы порадовать зрителей и подарить им по-настоящему новогоднее настроение. С 25 по 30 декабря, за исключением 26-го, новогодний спектакль для маленьких зрителей будут играть по 2 раза в день, в 11 и в 13:00. Затем со 2 по 7 января 1 раз в день в 12:00. А все эти дни в стенах театра можно увидеть экспозицию костюмов из разных спектаклей. Фойе у нас ежегодно оформлялось, ставили елку, украшали фойе. Но в этом году мы начали выставлять костюмы. Эта идея
не моя. Эту идею пытались воплотить до меня тоже, но вот как бы мы общими усилиями попытались выставить эти костюмы, периодически меняем их. До Нового года у нас были костюмы другого спектакля. Сейчас с новогодником у нас новогодние костюмы. В Руздраме в предпраздничные и праздничные дни покажут сказку «12 месяцев» по Самуилу Маршаку в постановке Джамбула Журдани. Произведение учит доброте, милосердию, отзывчивости и трудолюбию, и тому, что нельзя изменить ход времени. В спектакле будут задействованы яркие декорации, много песен и танцев. В качестве хореографа приглашена выпускница ГИТИСа Милена Тачулия. Спектакль получится, да, танцевальным. Это детский, хореографический танцевальный спектакль, в котором будет огромное количество номеров. И, думаю, детям будет очень даже интересно. Со мной работают одни профессионалы, и они знают свои задачи, выполняют свою работу. Также я стараюсь быть на уровне и соблюдать свои задачи, выполнять свои задачи как в роли хореографа. Нужно добавить, что мы ждем вас 27 декабря в Русском драматическом театре. Спектакль «12 месяцев» будет идти с 27 по 29 декабря по 2 раза в день в 12 и 15:00. С января один раз в день в 12:00. Помимо новогодней премьеры, во время праздников в Русском театре имени Искандера покажут и другие постановки. Спектакли будут идти каждый день. Кроме этого спектакля, которого сейчас репетируется, и на самом деле будет очень эффектным, мощным, красивым, дети 100% будут довольны и рады, у них появится новогоднее настроение. Так вот, кроме этого спектакля, мы также будем играть и спектакли нашего репертуара, вечерние, для всех, кто хочет в новогодние дни прекрасно провести вечер. 31 января в новогоднюю ночь в 17 часов комедия «Оскар». И уже со 2 января мы играем лучшие наши спектакли до 12 января. Вся афиша есть на нашем сайте ruzdram.org. Билеты на все спектакли в продаже. Мне кажется, что мы должны вместе вот с нашими зрителями превратить вот эти новогодние выходные в самые прекрасные дни в году. Одним словом, в эти долгие новогодние каникулы жителей республики ждет насыщенная театральная программа. Гугут Савардания, Рамо Камки, Абхазское телевидение. Сухумское управление электросетями доводит до сведения потребителей электроэнергии, что кассы энергосбыта будут работать 30 и 31 декабря включительно с 9 до 17 часов ежедневно без перерыва. После праздников кассы возобновят работу 8 января. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидромедцентра, в среду 25 декабря на территории Абхазии ожидается переменная облачность без осадков. Температура воздуха ночью плюс 6-11, днем 13-18 тепла. Температура морской воды плюс 12. На этом наш выпуск завершен. Я с вами прощаюсь. Абхазское телевидение продолжает свою работу.